Установили печь-камин Ламин Nera N. Мощная штука, 13 киловатт. Также вывели дымоход еще через один этаж. Переходные элементы делаем сами, здесь даже не доверяем заводам, потому что это вопрос пожаробезопасности. Тяга шикарная. Печь Ламин Nera N знаменита еще тем, что есть дополнительный чугунный обод внутри. Это и теплоемкость, и надежность. Также видите отверстие для дожига. Здесь есть двойной дожиг. Шикарное литье, чугуний. Печка работает великолепно, хорошая тяга. Есть регулировка шибером, есть внизу регулировка. Кого интересует качественный монтаж, подбор оборудования, то, пожалуйста, обращайтесь. Ждем вас.